Дратоте. У нас сейчас такие здесь валяния прямо на полу были. Да, у вас ой, суслик, у вас утренняя прогулка на балконе, да? Да. Оповещаем Шладненько о том, что мы проснулись. Угу. Молодцы. И приехали на вершину, и тут немножко туманно. Давай теперь ты расскажи. Да, вот мы только что прошли зону Альпийского луга. Видишь, дальше уже все камешки. Неожиданно тропа стала намного сложнее, намного круче. Появилась страховка, тросы страховки по бокам. Тропа оказалась чуть-чуть сложнее, чем казалось по карте. Вот мы идем. Вот там вот пятнышко, это вот Андрей убегает вперед. А тут вот такой много. Ну какой мухомор красивый. Ой, ты видел его, он погрызанный. Да, я знаю. Каждую осень у жены случается режим ежика. По-моему, это поганка. Она хочет собирать грибочки. Не понравился, да? Не белый. Вот так, за белым-то в Польшу надо. Мы возвращаемся. Мокренько. Мы спускаемся с Планай. В лесу получше.